Это первое мое видео. И сегодня вот я сделала только что 15 самолетиков, вот таких желтых. Я их должен запустить все за 12 секунд. На счет 3. Раз, два, три. Поехали. Пип. Стоп. Сколько время? 19 секунд. Не успел я. На 7 секунд. Ой, на 6 секунд не успел. Ну, спасибо за просмотр. Ставь лайк и подписывайся на мой канал. В следующий раз, когда наберется 50 лайков, я выпущу новые видео. Всем пока, с вами был Руль.